Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Волк и 7 козлят. Старая сказка на новый лад. Жила-была в густом лесу коза, длинные рога. И было у нее 7 козлят, Задир и Озорников. Раз уходит она на базар и говорит детям: «Смотрите, дверь не отпирайте, из дому не выходите и никого не обижайте, а то я приду и задам вам трепку». «Хорошо, мама!» – пообещали козлята. Лишь только хвостик козы пропал из виду за красными стволами высоченных сосен, как непослушные ребята-козлята отворили дверь и выскочили за порог. Обежав поляну и не обнаружив, на ком можно было бы испробовать остроту своих рожек и крепость копыт, они принялись носиться перед домом, скакать и бодаться. На весь лес подняли невообразимый шум и гвалт. Звери, зная их хулиганский нрав, попрятались в глубокие норы и в высокие гнезда и сидели тихо, даже не высовываясь. А неподалеку жил серый волк, добряк и миляга. Сроду в жизни никого не обидел. Он вообще был вегетарианцем. Ел травку, сладкие корешки, орехи да ягоды. Сейчас он шел навстречу с Красной Шапочкой. С некоторых пор он взялся помогать ей нести корзинку с пирожками для бабушки. Нельзя сказать, что волк делал это совсем бескорыстно. Девочка, обычно в знак благодарности за помощь, угощала волка парой сладких, ароматных пирожков. Волку казалось, нет ничего вкуснее. Он шел, мечтая о пирожках с маковой присыпкой, и не заметил, как очутился на полянке, где стоял домик козы. Козлята тут же накинулись на незадачливого волка и ну его пинать, ну колотить, бодать и мутузить. Взвыл волк не своим голосом: «Спасите! Помогите!» Услыхала крик сорока, прилетела и давай трещать: «Отпустите, разбойники, волка! Вот я расскажу вашей матери, как вы себя ведете в ее отсутствие!» Козлята отвлеклись, а волк не зевал, вырвался и припустил стрекача. Только пятки замелькали, да серый хвост по ветру развеялся. А драчуны вернулись в дом, будто вовсе не выходили, и стали ждать мать. Воротилась коза. «Хорошо ли вели вы себя, дети? За порог не ходили, никого не обижали?» «Хорошо, мама, мы не ходили из дому, мы никого не обижали». Поверила мать сыновьям, раздала каждому по гостинцу. Довольны козлята, что мать обманули. В другой раз уходит коза на базар и наказывает детям: «Дверь не отпирайте, из дому не выходите, никого не обижайте, а то я приду, задам вам трепку». «Хорошо, мама!» Снова пообещали неслухи рогатые. Только коза ушла, козлята, как и в прошлый раз, выскочили из дома. Копытца чешутся, рожки зудят, кого бы поколотить. На ту беду волк, замечтавшись, снова проходил мимо. Он жевал травинку и считал ворон в небе.
Козлята бросили воинственный клич и всей оравой накинулись на невезучего Серого. Слишком поздно увидел он безобразников. Пустился бежать, прижав уши. Да не тут-то было. Догнали и опять поколотили. Ни за что, ни про что. Чуть жив уполз в кусты. Тут хулиганы услыхали стук материнских копыт. Кинулись к дому, шмыгнули в дверь, заперлись и сидят, словно паиньки. Открыла коза дверь. Хорошо ли вели себя дети? За порог не ходили? Никого не обижали? Хорошо, мама, не выходили, не обижали, мы послушные. Тогда нате гостинцы. В третий раз на базар коза собралась. Снова детей наставляет. Дверь не отпирайте, за порог не ходите, никого не обижайте. Будьте примерными козлятами. Гостинцев принесу. И ушла. А волк тем временем сходил к доброй бабе Яге, показал ей синяки и шишки и слезно пожаловался на драчунов. «Ах, они озорники и безобразники! Ах, они разбышаки эдакие! Ну, я их проучу, как обижать беззащитных!» Сказала баба Яга. «Иди, милый, не бойся, они у меня за разбой поплатятся!» Пошел волк навстречу с Красной Шапочкой. Идет, за деревьями прячется, но козлята все равно заметили Серого. Бедный волк задрожал, зубы лязгают, поджилки трясутся, хвост поджал, голову лапами закрыл и зажмурился. Услыхал топот копыт. И тут раздался громкий самурайский возглас. «Кия!» Волк приоткрыл один глаз и увидел Красную Шапочку, вылетающую с кулаками из-за куста шиповника, росшего на опушке. Козлята оторопели от неожиданности, а Красная Шапочка ну метелить, ну дубасить злобных козлищ, чтоб не обижали слабого волчонка. Поотшибала рога, чтоб не бодались, поотбивала копыта, чтоб не пинались, надрала уши. Всем досталось. Еле убежали вредные козлята домой. Заперлись, носами шмыгают. Вот придет мама, мы ей пожалуемся. Воротилась коза. Как вели себя козлики? Ой, да что это с вами? Где ваши рожки? Где ваши копытца? Вы подрались? Нет, мама, нас Красная Шапочка побила. Как же она вас побила, если я только что встретила ее на лесной тропинке с полной корзинкой пирожков? Да и за что обижать таких хороших, послушных козляток? Тут признались дети, что нарушали материнский запрет. Дверь отпирали, за порог выходили, волка били. Заныли. «Пожалей нас, мамочка!» «Не буду вас жалеть. Еще и за вранье накажу. По делам вам досталось», – строго сказала коза. И все гостинцы отнесла волку с извинениями за своих непутевых деток. Козлята получили хороший урок и с тех пор никого больше не обижали. Волк поблагодарил бабу Ягу за то, что та хорошо натренировала Красную Шапочку. А Красная Шапочка посоветовала и ему записаться в спортивную секцию рукопашного боя бабы Яги. «Ты же видел, как я, маленькая девочка,
надавала твоим обидчикам по 1 число. Так волк и сделал. Записался в спортивную секцию, где еще больше подружился с Красной Шапочкой. Накачал мышцы и больше никого в лесу уже не боялся. Для проекта «Мы есть» сказку озвучила Кривошей Анна. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.